Существует миф, что ремонт квартиры нужно выполнять в летнее время. Для заказчиков это может показаться как удобное время, пока мы на даче или уехали в отпуск, вы сделаете, пожалуйста, ремонт. Но средняя продолжительность ремонта это 4-8 месяцев. За это время вы точно вернетесь 10 раз из отпуска и точно закончится дачный сезон. Если у вас есть возможность уехать на 8 месяцев, то в любое время года для вас это будет лучшим временем. С точки зрения экономии, ремонт дешевле делать в период с осени по весну. В летний период это намного дороже, потому что все думают, что выгоднее делать ремонт летом.